А какие отличия дров от топливных брикетов? В первую очередь это, конечно же, концентрация полезного вещества. Дрова сухие, березовые, например, полено. Плавает в воде, не тонет. Древесный брикет из-за большей плотности полезных веществ в единице объема имеет большую массу и, как правило, тонет в воде. Естественно, раз в меньшем объеме больше полезных веществ, больше древесного наполнителя, который может сгореть, выделить тепло, поэтому для такого размера древесные брикеты в таком объеме выделяют гораздо больше тепла, гигакалорий, чем дрова. Но горят они медленнее, разгораются тоже медленнее и, естественно, должны быть хорошего качества. Подписывайтесь, ставьте лайки и приходите к нам в магазин.